заявления и нашего общего друга, за которого мы так переживали, Дональда Трампа. Я помню наши переживания, чтобы он победил и так далее. Там 50, 60, 10 дней. Это тоже так политика не делается. Если он мира хочет, то он должен подключаться акку аккуратно, основательно. Путин терминово ответил на ультиматум президента США. На любые ультиматумы отвечать умеем матом мы. Ну а Трамп и Стармер с Мерцем вновь получат кукиш с перцем. Тем часом Трамп в Котры повторил, что разочарованный российским диктатором. Что касается каких-то разочарований со стороны кого бы то ни было, то все разочарования, они возникают от избыточных ожиданий. Когда он говорит, что он недоволен президентом Путиным, сама формулировка и сама оценка того, что он доволен или недоволен, уже пренебрежительная. А кто он такой, чтобы быть довольным или недовольным? Ну а Лавров экстренно звернувся до країн Заходу и назвал умови закінчення войны. Мы настаиваем на том, что является нашим законным требованием, а именно обеспечение нашей безопасности. То, что будет мирная угода до 8 серпня. У нас ждет волшебный месяц август, который мы все очень любим. Та що Трамп зробить після? Ось про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцена, у новому випуску обережно зомбоящик. Але ви, друзі, не забудьте, будь ласка, підписатися на цей канал, а також мій особистий, поставити свій лайк та написати коментар. Це важливо для просування відео у Ютубі. Погнали! Починаємо Сенсація Дональда Трампа не дожидається заканчання ультиматуму. Он об'явив новий дедлайн. Война, по его мнению, должна завершиться через 10-12 дней. Иначе он введет новые санкции. Но то есть Трамп начал действовать как Джо Байден? Президент США прокомментировал потенциальную встречу с президентом России. По его мнению, говорить больше нет никакого смысла. Ну, як ви зрозуміли, російську пропаганду до такого різкого повороту, я б навіть сказала, розвороту точно не готували Скабєєва в шоці, бо не встиг Трамп оголосити 50-денний дедлайн Путіну, як через кілька днів раптово змінив його на 10-денний. і заявив, що у Путіна ще є час припинити вогонь, але якщо цього не станеться, то штати запровадять мита проти тих країн, які торгують з Росією. Якщо брати за точку відліку вівторок, 29 липня, коли заява Трампа і пролунала, то день Х настане для Путіна 8 серпня. Втім, президент ша вже не раз проводив перед російським диктатором червоні лінії, які потім сам не раз переступав. Та, попри це, в Кремлі все ж занепокоєні. Напряженность в отношениях між США і Россией достигла нового піка після ультиматуму Трампа. Американский президент застал всех врасплох, пишет издание Hill. Резкий переход от переговоров с Путиным к более жесткой позиции. 10 дней, а не 50, чтобы закончить войну, стал полной неожиданностью, в том числе для сотрудников Белого дома. Американський президент поставив нове условия мир, або санкції, які ударять не только по Москві, але і по її торговим партнерам по Китаю, Індії, Бразилії. З кожним днем риторика президента США стає все конкретнішою щодо посилення тиску на Росію. Путіна це, звісно, турбує, бо ж він розраховував з Трампом світ ділити. А тут бац, американський президент погрожує санкціями. То что теперь для россиян Трамп – это другой Байден и одновременно наибольший ворог России. Это означает, что байденизация Трампа идет полным темпом. Он становится участником. Не надо на его испытывать никаких иллюзий. Так в четверг или в субботу война завершится? <laughs> так сказал Трамп. Мы же с вами Трампа изучили. Мы же понимаем, что ну, немного пафоса. Немного стендапа вот для внутренней американской аудитории. Немного мессии там для всех остальных. Я разочаровался в России. Слушай, мы его и не очаровывали. Он нам кто? Кандидат в женихи, что ли? Чтобы его очаровывать. Это его проблемы. Мы на Трампа не ставим, как не ставили на Байдена. не на тех, кто был до Байдена, мы всегда ставили на себя. На нашего солдата, на русский штык. И всегда вот с этой ставкой мы преодолевали все. И статистами в Трамповых шоу мы быть не собираемся. И не будем. Так что на любые ультиматумы отвечать умеем матом мы. Ну а Трамп и Стармер смерти вновь получат кукиш с перцем. Росіяни взагалі чомусь дуже самовпевнені, і цим лише загострюють конфлікти з Трампом. Вони переконані, що їм все одно нічого не буде, і взагалі то вони самостійно будуть вирішувати, кому і коли дати пакумпалу, як каже Картаполов. Але вони помиляються. Цей ультиматум ні к чому не Ми до Дональду Трампу, звісно, як завжди з уваженням. Ми бажаємо йому безконечних успіхів. Восстановке украинской войны, но если коротко его политику последних месяцев, наверное, было бы уместно описать фразой Не быть, а оказаться как выглядят его реальные успехи, ну так ощутить очень сложно. Я думаю, а щотіть реальні успіхи Трампа, ви точно зможете. Та ще й поповній. І Путін це прекрасно розуміє. Ну а чому він досі сидить у бункері і ось так сміливо не коментує нові заяви Трампа? Лиш його Палька Пісков скромно заявив: взяли до відома. Ми прийняли к свіді заявлення Президента Трампа вчорашнє продовжається. специальная военная операция. И мы по-прежнему сохраняем нашу приверженность мирному процессу для урегулирования конфликта вокруг Украины и обеспечения наших интересов в ходе этого урегулирования. Ну а от, кто точно набрался сміливості, так это помощник секретаря Радбезу РФ Дмитрий Алкоголевич Медведев. Он с Будуна заявил, что ультиматумы Трампа неприпустимы, и они, мовляв, ведут до прямой войны с Россией. Не вам и не Трампу диктовать, когда садится за стол переговоров. Переговоры закончатся, когда будут достигнуты все цели нашей специальной военной операции. Занимайтесь сначала Америкой, дедуля. І ось цей дідуля, президент Сполучених Штатів, Мідвєдєву одразу відповів. Порадив слідкувати за своїм язиком. Передайте Мєдвєдєву Цьому невдасі експрезиденту Росії, який думає, що він досі президент, щоб він слідкував за язиком. Він заходить на дуже небезпечну територію. Я віддав наказ розмістити два атомні підводні човни у відповідних регіонах на випадок. Якщо эти безглузді та провокаційні заяви виявляються не просто словами. Я думаю, что за последние месяцы мы с вами уже привыкли к вот этим политическим эмоциональным качелям Дональда Фредовича. Это уже для нас не новость. При этом мы должны понимать, что 47-го президента США окружает огромное количество политического и геополитического люду, который нашептывает натравливает подсовывает умоляет упрашивает грозит собственно говоря пытается раскачать а, дональда трампа как в общем то эмоционального и подверженного влиянию человека и мы видим с вами как а, президенту сша очень непросто принимать правильные решения и, и как иногда он может что то такое вот пойти в другую сторону но вы знаете друзья я бы вот когда вот возникает такая. Это к тому, ситуации, что сболтнул? Ну, так сказать, непросто. Ему непросто. Давайте поймем его. Он пугает, а мне не страшно. Вот сегодня, говоря о Трампе, идя за Толстым, перефразируя его, мы можем сказать: он пугает, а нам не страшно. Возможно, это была какая-то переговорная стратегия. Возможно, это было рассчитано на то, чтобы вызвать шок и трепет. Но ни шока, ни трепета у нас это не вызывает. У вас це викликає занепокоєння, бо у президента США є всі економічні та військові інструменти, щоб змусити Росію припинити війну. Її економіка зараз дуже слабка. Трамп може завдати удару по частинах банківської системи РФ, встановити нову цінову стелю на нафту і використати свій вплив у зовнішній політиці. Він до речі це вже почав робити і запровадив перші тарифи проти Індії, одного із найбільших покупців російської нафти. Ну а далі, можливо, буде Китай, Бразилія і що тоді? Ну а тоді Путін залишиться із голою дупою. Александр Юрьевич, скажите, пожалуйста, а что это вообще такое было? Что за выпад со стороны Дональда Трампа, и как тогда нам вообще договариваться? Честно говоря, я когда это видео смотрю, ну, без улыбки смотреть невозможно. Я сразу вспоминаю Чапаева. Психическое говорите? Ну, давайте психическое. А что изменится? Ничего. Ключевые слова, которые произнес Трамп, я знаю ответ. Мало на это это недостаточно акцентируется Он говорит, какая разница? 50-10. Я все равно знаю ответ. Какой? Могу поделиться, между прочим. Да. Ну, а нет, ответ, скорее всего. То есть он знает, что Путин скажет ему нет. Угу. Вот тогда, и все. тогда это что? И что дальше? А дальше он, как обещал: в скобках нет, для того, чтобы оказать давление на Россию, объявит торговую войну Китаю, Индии, Бразилии и Турции. Вперед, Дональд Вперед, давай! Трамп пообещал, что уже с 1 августа ведет, ну так, для начала разговора, 25-процентные тарифы с Индией. А Индия сегодня один из крупнейших покупателей российских, российской нефти и в целом российских энергоносителей. И в моде очень радикальный индийский националист. У моде как раз идея сильной Индии. И я думаю, что а, во ними вот нажим может не сработать. Ну здається, що все-таки сработала, бо Індія вже відмовилася від російської нафти. Пише Reuters. За даними джерел видання, закупівлі припинили державні НПЗ. Це пов'язано зі скороченням знижок на російську нафту, а також із погрозами Трампа запровадити 100-відсоткові мита на ті країни, які співпрацюють із Москвою. Ну, то есть все это уже не про Украину. Это торговая это, это война. Со, это совсем не про Украину. И это... ультиматум не про Украину. Ну, про Украину, наверное, тоже. То И... Ищет повод ввести пошлина. А, глядь, Украина. Ну... Я думаю, что все-таки ключевая игра сейчас разворачивается вокруг Индии. А зная нашу политическую культуру, нас можно таким образом продавить? Или что мы делаем в ответ Но, на Ну, Ну, э, Я как-то в этой студии уже говорил, что российская дипломатия – это такое квадратиш, практиш гуд. Это спокойно, это не дергаться, это не вестись на эмоциональные провокации. И я думаю, что российский МИД и администрация президента – будут спокойно продвигать свою позицию и предлагать... Мест... Понятно, но мы же не можем не замечать американцев. Вот Трамп сказал, что Путин молчит, я процитирую дальше, и это, по мнению Трампа... Шейм, позор. Shame. Да. Совершенно верно. Ну, слушайте, ну, ну попереживает немножко, ничего страшного. Ну нічого страшного, що Путін зараз втрачає всі свої козирі. Мало того, що Трамп грається з тарифами, так він же ще й зброю Україні пообіцяв. Ну і що що за рахунок європейців? А уявіть, якщо раптом він захоче розмовляти з РЕФ, так як і з Іраном. І випустить ракети по Москві. Путіну все це дуже не подобається, тож він і дав наказ своїм пелькам мочити Трампа словесно. І тепер російські рупори розповідають, що виявляється, і в них є свій ультиматум. Для США. нагадують той, який був нібито у 2021 році, коли Москва вимагала повернути НАТО до кордонів 97-го року. Ну і ще купу там всього іншого, на що цивілізований світ. Точно не піде. Да, плохо. Да, Трамп. Жулик, мошенник. Я сам когда-то играл немножко, знаю, что это такое. Он сделка, сделка. Сделка, сделка. Но сделка у него, всякая сделка через мошенничество. Первый, кто объявил о сделке, это Путин. В 21 году он сказал: вот вам сделка честная. Неделимость безопасность. Нам не надо вашего, но и свое мы не отдадим. А кто тебе мешает? Да хоть зачем 12 дней, зачем 10, зачем 15? Завтра можно заключить эту сделку. Я тебе это предлагал в 2021 году. Давай завтра с тобой заключим. Что ты гарант, ты ведущая страна НАТО. Никого в НАТО больше не примете. Против на, на нашем фланге, никого не будете ради делимости нашей безопасности. Давай, заключим. Вопросов нет. Давай заключим, что там не будет Украины. С тобой, давай, заключим. Что ты меня толкаешь к Украине? Кто такая Украина? Кто такая Украина? Она эти вопросы не решает. В конце-то концов, с Украиной единственное, что мы можем. Вот остановились, да, не будет войны. Но не будет только в случае, если ты вот эти два и, и третий что-то не будешь вооружать, войска не будешь туда вводить. Ведь вообще удивительно, он ставит ультиматум. Это мы ему ультиматум в 2021 году поставили. Вот именно этот ультиматум, который он не выполняет, а оказывается, не выполняет Россия. Так, друзі, ну це ще не всі божевільні зі Скабєївської дурки. Є ще там такий собі Коротченка, який також закликає відповідати Трампу силою, але ні, не ударами по Америці, а саме ударами по Україні. Я полагаю, що Росія продовжить реалізовувати ті задачі спеціальної воєнної операції, які були які ми неуклонно вирішуємо. Трамп славиться своєю. импульсивностью, непредсказуемостью, но политика Кремля остается абсолютно прежней. И об этом подтверждение мы слышим из уст наших руководителей, о том, что цели и задачи, сформулированные президентом Путиным относительно того, что хотим мы добиться в рамках специальной военной операции, мы от этого не отказываемся и будем продолжать. В практическом плане ответом на ультиматум Трампа может стать... Усиленные наши действия по уничтожению системы противовоздушной обороны Украины с целью решить режим Зеленского способности отбивать наши воздушные атаки. Поэтому попытка разговаривать с Россией с позиции силы обречена на неудачу. До речі, про виконання цілей, так званої СВО не пропагандистами єдиними. Кремль з подібними заявами випустив на арену ще й коня Лаврова, який прямо звернувся до штатів і озвучив вимоги, після виконання яких Путін нібито погодиться на припинення війни. Щоби не касали, що не казалось, що ужестачення його риторики яким-то образом нас пугньоть або заставить змінити, свою позицию, может быть, оказаться от цели спецоперации. Министр иностранных дел России Лавров еще до ужесточения ультиматума сообщил, что мы воюем со всем альянсом. С Западом мы воюем, мы из этого исходим, мы к этому привыкли, ничего в этом хорошего нет, но это уже происходит. Смотрите. Полагаться надо на себя, нельзя допускать ни слабости, ни слабины. И президент определил задачи, которые мы решаем на международной арене, но прежде всего на линии боевого соприкосновения. Эти задачи будут выполнены. Мы настаиваем на том, что является нашим законным требованием, а именно обеспечение нашей безопасности. Никакого втягивания Украины в НАТО, вообще никакого расширения НАТО, она и так уже... Вопреки всем обещаниям и документам, которые принимались, расширилась вплотную к нашим границам. Во-вторых, вот все говорят: вер, верните, Россия должна вернуться к границам 1991 года. Во-первых, в 1991 году, когда Украина признавалась в качестве независимого государства, она имела в качестве главного принципа, свою декларацию о независимости, где было сказано «внеблоковое, безъядерное, нейтральное государство». Именно в таком качестве признавалась территориальная целостность Украины. А когда они стали уничтожать, mm -hmm. э, истреблять все русское, э, конечно же, мы не могли оставаться в стороне, пытались э, уговорами, переговорами, не получилось. Поэтому не было альтернативы начала специальной военной операции. Ну, якщо подібну заяву робить голова МЗС Росії Лавров, то рахуй, що це офіційна відповідь Кремля. І ось так Путін відповів Трампу. Просто сам звернутися він не наважився, тому і випускає ось цих чорноротих Лаврова, Медведєва чи Скабєєву. Але знаєте, що найкумедніше в цій історії, поки ось ці пельки погрожують всьому світові, кричать про наймогутнішу ядерну зброю і тому подібне. Сам же кремлівський карлик боїться навіть безпілотників. І тепер його охорона постійно ходить із дронами-перехоплювачами. Ну щоб у разі чого врятувати цього великого геостратега. Але його час точно настане. Тож не піддавайтеся ворожій пропаганді. дотримуйтеся інформаційної гігієни та довіряйте лише перевіреним джерелам інформації і силам оборони України. З вами була Анастасія Наріцина. Побачимось.